Бог, Он есть любящий, милующий и центр всего нашего внимания. И не только в этот воскресный день, а всей нашей христианской жизни. Это Господь Иисус Христос. Это центр нашей веры, это центр всех наших желаний на сегодняшнее время. И потому мы будем петь замечательный псалом, в котором звучат слова, что все небеса, они пришли в движение, когда Иисус он отдал свою жизнь там, на кресте. Небеса они видели и смотрели, как совершалась эта жертва, и они на ангелы смотрели и удивлялись, как безгрешный, без вины Иисус Христос, Он пошел туда на крест. И Он зашел пред Ним, 53 глава Исаия, написаны такие слова: Кто поверил слышимому от нас, и кому открылась мышца Господня? ибо он взошел пред ним, как, как отпрыск и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его. И не было в нем ни вида, который привлекал бы нас к нему, но он был презираем и умолен пред людьми, муж скорбей и изведавшей болезни. И мы отвращали от него лице свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили Его. Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что Он был поражаем и наказуем и уничижен Богом. Но Он извязлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наше. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились. Однажды пришли к гробу и услышали слова «Что вы ищете?» живого среди мертвого. И его нет здесь. Он воскрес. Друзья, дорогие, Христос воскрес. Слава ему. Мы будем славить, молиться, благодарить Бога за все, что он сделал в нашей жизни. И будет, и во веки будет он на троне огонца, троне огонца, колени преклоню, колени преклоню, Ему я одному. Все небеса, хвалят Христа воскресенье. you're